Добрый день, уважаемые подписчики. Сегодня у нас автомобиль Mitsubishi ISX 2013 года выпуска. Передний привод, 2 литра автомат. На этом автомобиле мы сегодня заменим масло в двигателе и фильтра. Поднимаем автомобиль, сливаем масло, откручиваем фильтр и устанавливаем новый. Поднял автомобиль, откручиваем пробочку. Пробочка на 17. Ставим тазик. И выкручиваем пробку до конца. Масло грязненькое тоже. Сливаем. Масло у нас слилось. Закручиваем сливную пробочку, подтягиваем ее и смываем очистителем. Теперь откручиваем масляный фильтр. Он находится здесь же снизу. Берем краб или чашку и откручиваем фильтр. Пододвигаем тазик. Смываем масло. И протираем. Берем масляный фильтр фирмы Kitta C415. Пленочку я с него снял. Заливаем в него масло. Масло мы будем использовать GM Venios 530. Заливаем фильтр, так как у нас стоит вертикально, поэтому мы можем его залить полный. Он сейчас наполовину впитается. Мажем маслом палец и смазываем резинку. Обязательно смазываем резинку. Идем устанавливаем. Здесь я протер, вот маленько масло набежало. Закручиваем фильтр. Все, фильтр мы затянули. Опускаем автомобиль и меняем воздушный фильтр. Заливаем масло. И снимаем воздушный фильтр. Расщелкиваем два вот этих фиксатора. Раскрываем корпус. Фильтр очень грязный. Да.
заткнем воздухозаборник и продуем внутри. Очень грязно там. Берем фильтр фирмы Айка А3022. Распечатываем и устанавливаем на место. Вот этот уголок у нас смотрит в эту сторону. Снизу надо попасть в паз. И потом защелкиваем. Все, воздушный фильтр мы заменили. Меняем салонный. Открываем правую дверь и открываем бардачок. Фильтр мы будем использовать фирмы Zekert. Номер его идет IF3013. Снимаем амортизатор и нажимаем по бокам бардачок с двух сторон. Опускаем его вниз, даже не вытаскивая из него, я не стал вещи людей вытаскивать. Берем сбоку защелку. С одной стороны и с другой стороны. Вытаскиваем фильтр. И устанавливаем новый фильтр. Закрываем крышку. Зафиксировались в оба фиксатора. Защелкиваем бардачок. И одеваем на место амортизатор. Закрываем бардачок. Все, таким образом меняется салонный фильтр. Замену масла, масляного фильтра, воздушного фильтра и салонного фильтра мы произвели. Всего вам доброго!